кальян, все. Мы будем разжигать костер. Вот там куча бумажек валяется. Да вот Всем это. привет, меня зовут Шарик Мурзик. Мы будем костер прожигать. Охуительная. Мы уже много раз прожигали, ничего не случилось. Вот тут спички. И белый. Вот тут спички. Если там незаконно, если... Вот у меня еще Если вы скажете новый коробок. Если вы скажете родителям, вам пизда. Ну, если вы сами повторите за костром, просто скажите, что если вы бумагу не можете нигде положить, просто спрячьте под животом и скажите, или вам негде спрячьте, скажете, мама, я пойду погуляю, а мама скажет, а зачем тебе бумага? А сынок ответит, ну, я всегда хотел на улицу, а мама сказала, да, ну ладно, как хочешь, мне все равно. Вот кладем бумагу сюда и даем поджигателю спичек. Да. Вот смотри, сколько тут спичек. Ага, давай. Целый коробок. Не верится, что мы это для ютуба снимаем. Не знаю, а нам не поставить красный значок? Какой еще красный? Или нас не забанят? За костер для детей. Могут... Если мы знаем, как это там, огонь потушить. Давай. Одну спичку потратили, куда покатилась. Вот ветер дует. Так. Ветер, да ветер. На кирпичам, все оставь. По стене сделать. Не получается. Нам нужны военные спички. Знаешь что? В магазине появился баллончик с краской. О, пожигал. Лось. Ложка. Это тоже поджигает. Домашка плохо пахнет. Теперь поджигаем это. О, смотрите, как хорошо пошло. Она падает. Нельзя. Да, с огнем это... Шутки плохи. Да. Я тоже сказал. Поставил. Да. На это не заснял. Я ж не доказывал. Как зелень нахуй мешают. Так я сейчас сюда. Зелень нахуй мешают. Вот тут дыма много. Ебать, смотри, от зелени, блядь. От зелени. Зелье, блядь. Зелье. Зелье из Майнкрафта огня. Зелье огня. Ебать, смотри, как это сжигается. О, смотри, как горит. Вот это, конечно, звук. Ебать, слышишь? Да. Тепло. Прям на меня идет огонь. Прям на меня огонь. Так. Тебе не факел. О. Факел. А ты А найдешь? чё бутылка, блядь, не кладешь? Она там еще. Да? Возможно, она уже в бабах. Что это не? А, вот она. Она еще не нагрелась. Ну так пахнет. Приятно. Нет, говно пахнет. Это мы сломаем. И доломаем. Ложи костер. Готово. Ложи. Говном пахнет. Сейчас. По чесноку говно воняет. Опа. А тебя говно пахнет. И звони сюда. И звони сюда, блин. Ебать. Надо... О. Листья поджечь нахуй надо. Еще листья есть? Есть, блядь, вот эти нахуй. Нихуя не разжигает там есть. А, бумажка, Добавь блядь. еще бумаги и это. Так. Вот мы оторвали картон. Так кидаем сюда. Вот так поджигаем. Ай, блядь. Руками. О,
Что? Книги животных, нахуй. Лиса, блядь, и вот что, блядь, нарисовала. Лиса и волк. Да. М. Это носорог, блядь. А. Ничего, непонятно как-то. А. Тихо. Ты чего, блядь? О, смотри. Дурак, что ли, блядь? Ты чё, дурак, блядь? Конечно, нет, что. Да не, я просто так не помню, идиот. А мой друг, короче, Максим, представляете, что он сказал? А? Ну, когда с пальца вот это... Смотри. Ебать, положи нахуй, сейчас все здание, блядь. Представляете, ты знаешь, что Максим сказал? Угу. Нихуя себе, случайно, блядь. А вот тут вот. Сжигай домашку. Домашку сжигаем. Что? Слышишь? Нога не сгорит. Это строительство. Угу. Ну, строительство идет. А вот тут костер Блядь, поджигаем. даже бутылка не взрывается, как так? Да. Что-то не получается. Сейчас надо човна подкинуть. Ром, я быстро за это знала. А тут еще картон есть. Это что за доска? Гор, подержи. Давай я возьму и покажу. Так вот держи. Я пойду за доской собирать. Ага, хорошо. Колодец смерти, блядь. Вот моя досичка. Ну не моя, а строительство. Тут это дороги строят. Да, мы с Ромой маленько далеко живем. Если вы смотрите издалека или на Сочи там. Так, это не подходит. О! Это да. Ну это пока что даха. Вот это возьмем. Давай. Так, пошли. Снести дерево. Там огонь вон горит вовсю. А я ушел. О! Таблук выкинул. Смотри, что мы сейчас в огонь кинем. Как горит? А, чуть-чуть. Таблук, гори. Гори в аду. Ну что? О, спичка. Пипичка. Да блядь. Что тебе в огонь тебя? Сейчас поджигаться будет. О, хороший, идет. Это мы поджигали. Пока не горит. Забыли, что у нас еще есть. Чего? А, ну ее не выливай. Я знаю. Она для костра, потом потушим. Я вот так. Да что мы еще пойдем Пойди, в магазин? Пойди. Смотри в огонь. Как? Ну, плохо горит. А вот. О, моя спичка. Ничего не говорю. Ну что думаешь тут? Строительство нахуй. А, пошли. Пойдем в магазин сходим. А завтра что, блядь? А он тут сам потухнет. Или про водой зальем. Давай подождем. Давай туда водой залью. Да. Мы сейчас будем потушим огонь. Потушим огонь. Смотри, блядь. Факел. Факел. Гор, где этот факел? А ты потушил его?
Да, все здание поджжем и уйдем. И сгоришь. А потушил факел-то? Да, Так давай идем. так было чудно горело она. Все, теперь не будет. Чё, блядь, тушил там? Да. Блядь, Все, ребята. Все, всем пока, с вами был Ян, Васьнук и и... мужи шалят нахуй. Все, Ай, блядь, дурака, всем блядь. пока. С вами был я. И вот этот вот парень.